Итак, начинаем наше представление. Добрый день, гости дорогие, разные званые желания. Здравствуйте, молодки! Здравствуйте, лебедки! Ребята, молодцы, веселые удальцы! Мы рады гостям, как добрым гостям. Всех привечаем, душевно встречаем. Я в душе большой показник. Я люблю веселый смех. И хочу, чтобы этот праздник хорошо пошел для всех. Есть у нас игра для вас. Мы начнем стихи сейчас. Мы начнем, вы продолжайте хором, дружно отвечайте. Фома решил устроить бал. И он гостей к себе позвал. Он взял муку, он взял творог. Испек рассыпчатый пирог. Уж очень вкусен был пирог. Он откусил один разок. Когда же гости подошли, то даже крошек не нашли. Выезжала честная масленица, широкая барыня боярыня, в серебряных санях, в широкой лодочке, в великий город пировать. Душой потешится, умом повеселится, речью насладится. А теперь, честной народ, собираем хоровод. Спасибо, что пришла.
вами расставаться. Прощайте, люди, и простите. На зиму зла вы не держите. Деда! Так не гоже уходить. Надо людям подарить на прощание подарки, чтоб всем было вкусно сладко. Чем могу вас угостить на прощание одарить? Разве снегом и льдом? Чем порадовать вас дом? Прикажи мне стеблены, что румяным и слабым. Ты ведь дать обряд забыл. На Руси законом было щедро зиму положить. Всех блинами угощать. Я ж целую неделю масленицу проскалев. Прославлять и величать, не грустить и не скучать. Первый день понедельник, встреча, вторник заигрыши. Во вторник будем мы играть, красносолнышко встречать. Среда лакомка сластена, мы блинов давно не ели, мы блиночков захотели. Четверг масленица широкая, разгуляй четверг пойдет, шутки и песни принесет. Пятница, теща на вечерок. Тещи на блины идем и друзей с собой введем. И в субботу не без сделки, за Оркиной посиделки. В воскресенье, прощенный день, в воскресенье с масленицей прощались. Хватит играть и прибалутки сыпать, пора весну кликать. Весна, весна, по горам и по полям, приходи скорее к нам, к нашим масляным блинам. Я тепла вам принесла, принесла с собой цветов, птичек, бабочек, жуков. Вы с подружкой нас примите, души нам повеселите. Прощай, зима, прости и нас, что рады мы весне сейчас. Счастливого пути желаем, на север с миром отпускаем. Свои права, весна, вступай, природа правит, начинай. Пора прощаться с масленицей. Собирайся, детвора, всем на улицу пора! Спасибо, уважаемые родители, что пришли. Отдельное спасибо тем родителям, которые помогли нам печь блины. Боже, всю шляпу успела. Давай еще. Спойте песню. Так, ну тогда хороводы будем? Да. Вперед! Бабушки, подключайтесь! Давайте!